Привет! Сейчас будем ремонтировать 5 микроволновок. Поступил мне заказ с кафе отремонтировать сразу 5 штук. Сейчас будем вскрывать и делать. Итак, это у нас первая микроволновка. Включаем сеть. И ничего не происходит. Ничего не работает. Будем вскрывать. Итак, прозваниваем предохранитель в первую очередь. У нас сгорел предохранитель. Почему предохранители постоянно сгорают? А всему причина. Вот здесь стоят 3 кнопки на дверце. И когда открываешь дверцу, там уже выработка, видимо, и кнопка сама не доключивается, и происходит замыкание. И из-за этого сгорает предохранитель. Вот она, эта кнопка посередине, которая стоит. Вот этот красный провод, его можно отключить, и все будет работать. Устранил я причину кнопки, поменял предохранитель. Сейчас будем пробовать. Ставлю воду. Сейчас попробуем. Вода теплая. Все работает. Вторая микроволновка. Включается, все крутится, но не греет. Сейчас будем вскрывать, смотреть, что с ней. Так, у нас здесь предохранитель стоит. Но он, естественно, целый, потому что она у нас включается. Но здесь еще один есть предохранитель. Вот. Высоковольтный. Сейчас будем его смотреть. Вот такой вот у нас предохранитель здесь стоит. Либо он стеклянный, либо он бескорпусной там внутри. Ну да, он перегоревший. Сейчас его заменим и все. Предохранитель я заменил. Сейчас на место его поставим и будем пробовать. Сейчас воду туда поставим. Ну, вода горячая, значит, работает. Это у нас третья микроволновка. Крутит, но не греет. Сейчас будем разбирать, смотреть, что там. Что у нас с этой микроволновкой? Так, предохранитель как бы у нас он целый, потому что она крутит. В остальном я все посмотрел, этот предохранитель посмотрел, он целый у нас. Вот здесь вот есть резисторы, они обычно сгорают. Ну да. Здесь 2 штуки резистора, они сгорели. Вот эти 2 резистора керамических, обои не работают. Сейчас будем их менять. Ну все, я поменял другие резисторы. Сгоревшие снял.
Сейчас будем закрывать и пробовать. Ну все, у нас работает. Вода горячая. Это у нас 4-я микроволновка. В общем, я ее не включал. Здесь просто видно, что пластина прогорела. Сейчас разберем ее, посмотрим магнетрон, колпачок магнетрона. Если он нормальный, то поменяем только пластину. Вот эту. Вот здесь видно на пластине вот нагар. Вот так вот она прогорела. Сквозную. Эту пластину уже нельзя использовать. Мы сейчас такую же вырежем и будем пробовать. Ну все, я поставил другую пластину. Все, вскрываем, смотрим магнетрон. Все ли в порядке у нас с колпачком магнетрона. Откручиваем магнетрон. И что мы тут видим? Как бы колпачок-то сам не прогорел, но есть налет на колпачке. Сейчас мы уберем этот налет. Сейчас будем пробовать. Вода холодная. Ну, вода горячая. Наша пластина справилась. Это у нас 5-я микроволновка. Но я ее не включал. Здесь сразу видно, что здесь пластина перегоревшая тоже. Сейчас скроем ее, посмотрим магнетрон, колпачок, не прогорел ли. Если с магнетроном все в порядке, то пластину поменяем и будем пробовать. Вот здесь сразу вот видно вот пятно. Сейчас уберем ее. Вот сразу видно пятно насквозь. Эту пластину уже нельзя использовать. Будем менять. Вскрываем ее. Так,
колпачок у нас целый. Вот это вот колпачок. Бывает, что он тоже прогорает, и его надо менять обязательно. Вырезать другой, а этот снимать. Магнетрон ставим на место. Прикручиваем. Сейчас вырежем пластину и будем пробовать. Все, я заменил пластину. Сейчас прикроем и будем пробовать. Вода у нас холодная. Все. Вода горячая. Пластина заменена. Это была 5-я микроволновка. На этом все. Всем пока.